хоть крылья есть. Куда-нибудь прям. Хотят. Да. Привет. Давно не видели. А перезагрузка помогла, нет? Греться, что ли, гонишься? Ну перезагрузи еще раз компьютер и перезвони. По работе. Скучаю там. Только закончил работу, уже скучаю. Да ты чё? Может, вернемся, пока не поздно? Нет. Мы еще в Стрельну даже не въехали. А ты поела что-нибудь? В магазин надо, нет? В магазин надо, а то там лента будет дальше. Ну, в Стрельну. Ну, посмотрим.
что тебе я могу попробовать так, по телефону? Ну, тебе надо пробовать интернет Explorer запустить. Я не могу подключиться, потому что я не дома, у меня интернета нету здесь вообще нигде. Интернет работает, просто надо ввести пароль, чтобы доступ был к интернету. Пароль там просит. Введи какую-нибудь страницу, которая нужен тебе доступ в Explorer. Вообще по Яндекс.Картам посмотрел 22 километра. Но это по дороге общего пользования, а так больше получится. Вообще я планировал на канал у тебя вывести. Там классно.
что, поедем? Я вот с удовольствием, если бы не рабочий день. Я, кстати, ездил же